Всем привет! Сегодня у нас 24 марта и за окном как-то холодновато, светит солнышко и снег. Это видео будет у нас сегодня о покупках, и если вам не нравятся такие видео, просто закройте это видео, ладно? Спасибо. Итак, покупки я совершала вчера и думала, что я их вчера и выложу, но возникли кое-какие проблемы, и поэтому снимаю сейчас. Итак, первое, что я купила, это вот такой журнал. Я его купила себе и Олесе. Раньше, в школьные времена, где-то так лет 7 назад, я его обожала и покупала каждый выпуск, но потом мне переросло. Мне стали не нравиться некоторые выпуски, я решила, зачем? Я не буду их покупать. И вот недавно я начала их покупать, и у меня это уже 4-й или 3-й журнал. Да. Почему бы и нет? Плакаты я всегда люблю, тем более плакат с Шерлоком, вот тут внизу. Как не купить? Он стоил около 70 рублей, я его покупала в Ашане. Так, отложим его сюда. Далее, из вещественных, так скажем, покупок, не из еды, я купила себе ботинки. У меня были 2 пары моих любимых сапожек, полуботинок, я не знаю, как сказать, но они были недостаточно качественные, они мне прослужили где-то 4 года, и там подошва начала отклеиваться, я пыталась ее заклеить, носила в ремонт, но в итоге все равно подошва отошла от меня, и я решила купить новые, вот такие вот. У меня больная тема вот такого хаки, это называется, в общем, военной тематики, камуфляж, камуфляжный. И я не знаю, я в них влюбилась просто, они что-то наподобие мартинсов, и мне очень нравится подошва, она очень такая толстая, они не очень тяжелые, и я думаю, сейчас вот лужи уйдут, надеюсь, я буду в них ходить, потому что тут покрытие такое, как сказать, мягкое, тканевое. Я забыла, как оно называется. Я не помню. Ну ладно. Напомните мне, как называется мягкое покрытие. Я забыла, правда. Это не вельвет, а как-то... Я не помню. В общем, не суть важно, они были не очень дорогие, у нас еще была карта на скидку на них, и я просто в них влюбилась. Такая большая лаптя. У меня 38 размер ноги, да. Не такой уж и большой, но главное, что я довольна, и они мне безумно нравятся. Сейчас я все положу. Итак, я тут повернулась, у меня тут такой пушок, я извиняюсь, я голову мыла, и волосы очень пушистятся, у меня все попадало, ну ладно. Далее я купила себе вот такие вот джинсы, они обычные стандартные джинсы, у меня как-то джинсы недолго задерживаются, но вот эти джинсы из H&M, они, по крайней мере, живут где-то года 3-4. У меня уже есть модель из H&M, такие с цветочками, и черные покупала, только не помню, где я покупала черные, но не суть. Вот, в общем, такие стандартные обычные синие джинсы мне сначала привлекло вот это вот сердечко. Я думала, это патч, но это не патч, это вышито. Тут разные такие рисуночки, я не знаю, акрилом, наверное, сделанные, что-то типа мира. И там еще надписи внизу, всякие звездочки. В общем, обычные стандартные джинсы, я не знаю, это 42 размер, да, я рассказала свой размер. Если честно, они мне даже немножко велики, поэтому я буду вот здесь вот их подшивать, потому что у меня очень сильно сзади все торчит. А 40-го я не нашла. Вот, такие джинсы, стоили они 1500 рублей. Ну, то есть, такая средняя нормальная цена, я думаю, это нормально. Далее я совершила покупку в магазине Монки. Если честно, я в Монке ничего не покупала. Не то чтобы там цены очень большие, но просто мне ничего не нравилось. Но я искала себе свитер. Да, весной свитер, самое то. Но почему бы и нет? Итак, я не знаю, я влюбилась в этот свитер, я влюбилась в него очень давно. И мне было жалко отдать за него 2500 рублей. Вот такая я жадина. И я подождала, когда на него была скидка. Это размер XS. Он довольно-таки широкий. Он на мне сидит мешковато немножко, но это и плюс. Он длинный, ну, не длиннее, то есть не до колен. Такой нормальный. Прикрывает все, что нужно. Он очень мягкий, и вот он такой вот весь пушистенький, вот видно. Мне очень нравится вот цвет, он очень мягкий, и почему бы и нет. Он мне напоминает окрас чеширского кота. Конечно, понимаете, чеширский кот совсем не такой, но что-то в этом есть. И я просто, я не знаю, я его очень сильно люблю. Я думаю, что в холодные вечера, такие, когда уже снега нет, можно, я думаю, в нем ходить. Да, я очень довольна этой покупкой. Я очень хотела себе свитер. Так, далее,
Что еще? Вроде бы из вещественного ничего я не покупала. Мне там мышка просто. Почему-то, когда я уезжаю за шопингом, мне всегда хочется пить. И я купила вот такую воду. Хотя потом мы заехали, купили Шишкин лес. Ну, ладно. Я такую воду никогда не пробовала. Обычная вода. Мне не очень понравилась. Честно. Что-то не так с этим вкусом. Я не знаю. Стоила она 30 с чем-то рублей. Акваника. Я не знаю, что не сказать, мне не понравилось. Далее, вот у меня есть покупки, которые я пыталась снять во влог. Но я не сняла влог, потому что у меня сильно болела нога. Как я говорила, что я травмировала свою ногу довольно-таки серьезно. И у меня пошло по вене раздражение к ступне, и у меня там все посинело. И, в общем, ну, сейчас уже проходит. Вот, это была моя причина, почему я не сняла покупки раньше. Итак, я купила вот такой йогурт. Их было 3, я уже один скушала. Я его увидела у Олеси, мне захотелось его найти, я его нашла. Он продается в Дикси, называется Снежок. Довольно-таки интересная консистенция у него. У меня был с киви, бананом. Он, кстати, очень вкусный был. Банан, правда, я не особо чувствовала. Кажется, банан был там. Но вот киви прям кусочки попадались. И остались у меня персик, маракуйя и клубника. Он стоил 13 рублей. Не так уж и дорого. И очень милый котик. Вот, советую. Далее я купила вот такой вот Волокоша. Ванильное мороженое. Я такой не помню, чтобы я его пробовала. Но я думаю, он вкусный. Надеюсь, что он не сильно сладкий, потому что если сильно сладкий, придется кому-нибудь отдать. Далее я купила уже в Metro Cash and Carry вчера вот такие 2 йогурта Эпика, мой любимый. Он был по акции, если не ошибаюсь, около 30 рублей он стоил. И мне очень захотелось попробовать персик и маракуйя. Мне сама по себе маракуйя очень нравится, она такая кисловатая. Я думаю, это очень хорошее сочетание. И манго и семена чиа. Купила из-за семян чиа. Семечек, не знаю. В общем, из-за чиа купила. Надеюсь, он вкусный. Я думаю, что я его сегодня попробую. Но не уверена. Поворачиваться очень плохо. Итак, предпоследняя моя покупка это было кофе. Обычный стандартный кофе. Он был... Акция на него тоже была. И мы взяли вот таких вот 5 упаковочек. Я не так часто пью кофе, но вот этот мне нравится. И мне нравится, который я покупала, который пробовала Олеси. Ну, иногда 3 в одном тоже люблю. Вот Петровская Слобода мне нравится. Правда, ехать нужно на другой конец города, чтобы купить. Но у меня пока есть. И самое главное, что я должна была купить, ну ладно, не самое главное, это сарказм, это мыло. Да. Мне вот это мыло нравится, запах. Земляничное натуральное мыло. Просто для рук. И оно стоило 25 рублей. И Джонсонс буду умывать свое лицо. Да. Я не знаю, около 40 стоило рублей. Вологодж, вот я не помню, сколько стоило, около 30. А Нескафе стоило 85 рублей. Я видела его по скидке в Магните за 114, но 114 это его реальная цена, мне кажется. И вроде бы все с моими покупками, да. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если вам что-то понравилось, поставьте плюсик. Я не прошу эти лайки. Пока что мне они пока не нужны. Хотя приятно было бы, наверное. Не знаю. В общем, желаю вам хороших выходных. Правда, они уже заканчиваются. Хотя только начало первого выходного уже заканчивается у меня. Завтра я постараюсь снять влог, но не обещаю. Потому что погода вообще мне не нравится. Я все хочу снимать на улице, но погода не нравится. И я пытаюсь быть не бледной. Я накрасила губы. Да. Но, кажется, это не видно. И вот эта волна просто ужас. Ну, ладненько. Пора прощаться. До следующего влога, видео. Но покупки у меня будут еще не скоро, поэтому дальше будут влоги, и я заболела. Да, у меня першит сильно горло. Ну что ж, до скорого. Всем пока.